Ребят, нет времени объяснять, начинаем с середины ролика, потому что я так хочу, и я могу, поехать. Сделал, что вообще? Лучше бы так на обычную камеру. Докажите, ребята. Это было бы лучше. Докажите. Ну, я бы не сказала бы, потому что ты просто... Как мы можем доказать, если ты просто снимаешь себя? Ну, то есть, если снимать вот так вот, то есть, типа вот так, и снимать вот так, ну, то есть фронталку или обычной камерой, то мы этого не увидим разницы. Потому что разницы нет. Причина вообще лошара. Теперь я. Ой, я сейчас буду поиграть. Так что сегодня вообще лошара. Класс. И мы будем после коронавируса снимать Siren Head. Да, Siren Head, класс. Ура! Что это? Что это? Так, я загуглил, возможно, я умственно отстал, но это сиреноголовый. Долговязый лошадь, мультикотик. Короче, и что там? Кто там? Мы после коронавируса снимем видео, как мы же... Давай, дальше. Щоб друзі поняли, як я боюсь, як я не боюсь, я тут самий крутий роль. Короче, как ты... Нет. Это невыносимо. Я подумал, надо засмотреть. Я не хочу. Ладно, давайте досмотрим. Здесь осталось всего лишь 12 минут мучений. Сейчас вот так вот. Я думаю, будет лучше. 12 минут мучений. Ладно, поехали. В смысле, самый крутой? Ты сейчас обосрал буквально всех своих соседей и всех своих друзей. Типа, ты такой говоришь, типа, я здесь самый крутой. Чем ты круче всех? Объясни. Тем, что ты лысый, может быть. Тем, что у тебя шапка красная. Я не знаю. Поэтому давайте дальше. Фак. Почему я такой кривой руки? О, у меня была такая подобная игра. А что у меня вообще? Реклама. О, у меня была такая подобная игра. Да я не хочу скачать твою говно. А что ты мне хотела рассказать про анонима? Что да это? Ничего такого. Как ты здесь оказалась? Сиреноголовый. То есть вот о чем я говорил. А чем ты круче всех остальных? Вот я круче тебя, вот смотри. У меня волосы есть. У тебя нет. Я круче тебя. Вот у меня есть толстовка. У тебя нет. Я круче тебя. То есть это так не работает. Вот, например, у меня есть мозги, у тебя их нет. А я круче тебя. Или наоборот, у тебя есть мозги, у меня нет. Я все равно круче тебя. Потому что я... И потому что у меня есть толстовка. И потому что у меня овальная голова. Вообще. Все, продолжим их обсуждать. Так вот. У меня не знаю. Вот обои круче, чем у тебя. Я круче тебя. Ну, я вот понял уже, что я вас задолбал рассказывать, кто круче, но просто, пойми, что это не классно. Если ты говоришь, что я круче вас, все значит, я круче вас. Там какой-то хейтер, который вообще не существует, меня боится, я его побью, смотрю ролики. Ну это, я сам смотрел без вас. Он типа велик поднял, говорил, как я вам, я типа крутой, но он ставит себя погоди, сейчас увидишь, самое сладкое. Если что, я сразу вам говорю, что им по 9 лет. А теперь... Друзья, видно? Как вам мой велик? Антон, видно? Говно. Видно на камеру? Да.
надо. Пониже. Погоди, это еще. Сверху. Давай ты придумай. Первый поднять велик. Да фак. Боишься, Че ты меня О. боишься? Сейчас увидишь. Мы сегодня будем снимать клип на силу. Это не. Ща. Як я понял, той хакер, що мені Антон розказав, мене боїться? Да. Хейтер. Хейт. Он тебя очень боится. Смотри, ты рисуешь. Тоже тебя боюсь, смотрю, вот прям все это вот так колотится, вот так вот. Фух, когда смотришь, не знаю, глаза вот так вот камнем стоит. Ты ж выстрелил. Ладно, ладно. А то меня еще пойдет кто-то на лысо побреет ночью. То есть, каким образом тебя, 9-летнего школьника, какой-то хакер должен бояться? Может, наоборот? Антон его боится, а ты его заступаешься, потому что думаешь, что он тебя не найдет. Че ти мене боїшся, Че ти мене боїшся? Відео дивишся? Давайте на цьому відео соберем 200 лайков. По нам надо якось денег заробляти. А теперь я открываю тебе секрет. За лайки деньги не дают. Угу. Просто твое видео больше шансов, что попадет там то ли в рекомендации Ютуба, то ли еще куда-то. Ну, короче, деньги за лайки не дают, деньги дают за просмотры. Но не за лайки. Поэтому не. Ладно, давай. Это дальше. Короче, мы сейчас сделаем такую рогатку. Антон, давай ты придумай. Первый придумает задание для друг друга. Кто первый? Сейчас, где ты? Пак? Там смешно было. Задание, да? Нет, ты. Как вам мой велик? Ладно, не Антон, смешно, видно? но... Видно на камеру? Да, нормально. Пониже. Теперь... Сейчас. Ого, силач, молодец. Давай, не упади от 20 велика. Антон, надеюсь, ви знімав. Як ви знаєте, на вулиці не можна виходити. Все-таки коронавірус. Ну, а нам все-таки по 14 год нам уже можно. А что? Нам по 14 год, нам уже можно. А что? Нам по 9, но мене бояться хакер. Нам по 14. И нам дают деньги за лайк. А еще я кручу всех. О, Господи. Было. Давай ты теперь придумай задание. Нет, я... Все, давай вот сюда куда-то. Вот так, оп. Просто стрельни. Не говорите, что Давай. здесь буду где-то проезжать я, потому что они живут возле меня, я теперь там твое часто езжу. Там в школу, в магазин, все Ассистент, куда-то. компания решила, что нужно. Да, нам ты нужно, сказал, чтобы что вы типа, удалили и больше никогда не появлялись на ютубе. Желательно вместе со мной. Ну, более желательно в последний вариант, но... Нет, по очереди все-таки. Да, это прикольно. Давай. Какое задание? Выкинь телефон. Ребята, давайте напишите в комментах, а мы пока все задания пропускаем. Дико же сложно. Окей, давай. Окей, сейчас. Вот. Так, фак, я не хочу этот бред скачивать. Сейчас, вот, комментарий отключенный, сейчас напишу. Так, вот. А, как ты на пианино играл? Сейчас. Тун-тун-тун-тун. Так, все, класс, написал. Давай дальше. Потому что
Я сделала за 5 секунд, залез на дерево, все таке. Все для вас, пожалуйста, наберите на цьому відео Все 100 для вас, лайків. я заліз на дерево, клас. 4, або 300, або 400 лайков. Долговяк залужит, там все такое. Сколько Короче, ты мое задание захотел? тогда... Мне послышалось, я надеюсь, что Наберите да. на цьому відео 100 лайків. 4, або 300, або 400 лайков. Долговяк залужит, там все такое. Короче, мое задание... Ты хочешь от 4 подписчиков 300 або 400 лайков. И вы скажете, ехать ты математик. От 2, но здесь написано 13. А 5 минут назад это было 14. Ой, от 4, вот. А теперь я вам открываю секрет. Это все его родственники, и просто еще 2 друга. И 2 левых типа. И все родственники не лазят на его канал. Просто он сказал, он просто отдавал там аккаунт, подписывался и все. Ну, с его родственников. Помог нам и все. Они здесь нет. Поэтому 4 Тогда, если мы человека. для меня пропускаем, задание, знаешь, какое? Попробовать найти рогатку. Я сейчас ее буду прятать, только иди туда, не смотри. Тільки ти ж не перекидай через забор. Хорошо. А то я тебя перекину. Кого ты Скажу честно, перекинешь? Ты нычка себе очень видел? клевая. Ты тонкие палки. Вот. Вот такая дочка. Готово! Готово! А Готово! радости сколько, что готово. Сейчас будем шукать. Что главное, что они нам готовят. Ты здесь тут ходила, да? Нет. Как? Ты подсматривал? Нет, я. Давайте опять ты. Нет, я не посматриваю, я же самый Бери крутой. камеру, ты потом дашь? Крутые не Давай. посматривают. Мне тоже. На жопе глаза. Надо. Так, это ты себе... О! Так, все, класс. Я чую, что ты кажешь, так что это. Нет. Ну все. 16 минут видео, ничего себе. Давай, на. Ты А у фиг меня найдешь. сколько? А у меня Я видео нашел за 12. 3 секунды. Дай тебе 5 секунд. Это мало. Молодец. Что? Так. Ищем. Кто? Мне послышалось, я не сказала песен. Что? Щас. Так. Ищем. Есть! Нашел! За секунд 6. Ну, почти, но немного В больше. смысле? А я за Да он Давайте просто не искал, а просто шел секунд 12. Только... А, типа вони будуть бачить? Да, мы будем видеть, где мы спрятали. Я для тебя первый. Ребят, нет, наверное, это сейчас последний ролик про них. Потому что не, это жопа. Ну ладно, это не последний, но скоро такие ролики выходить точно не будут. Капец. За что мне такое наказание? Я не знаю, что я сейчас делаю. Ладно, ребят, всем удачи и всем пока. Я закончил это видео, наконец-то, боже упаси. Ладно, всем удачи и всем пока. Пока.